Виталя, у тебя сейчас игра Lost из Lineage 2. Так точно. Ты играл в ней. Играл или Lineage, просто да, музыку играл. оттуда слушаешь? До Если Lineage играл, дойдем. У меня то даже какая Lineage тут твоя есть. оценка? БТВ используй вентилятор. Это обогает от жары. У меня кондиционер работает. И вентилятор у меня когда-то был. Когда у меня не было кондиционера, я тестил вентилятор, он просто разносит пыль. Знаешь, что я наблюдал? Вот я включаю вентилятор, я ставлю его около себя, я его включаю, он начинает вертеться, крутится. И, короче, я смотрю на пол, и, короче, пыль, она ко мне двигается, блядь. Знаешь, я смотрю, замечаю, какая-то пыль появляется, да, вот, которую я не видел в комнате. Такие черные какие-то там кусочки пыли, они начинают ко мне двигаться. И, типа, они приближаются к моей ноге. Такие вот черные микрощелики, да, вот пыль. Там, допустим, с носков микрощелы, они двигаются ко мне. То есть, чем занимается вентилятор? Он просто собирает пыль и Вот продвигает так-то пыль лучше. ко мне.